за Дніпро одна з яскравих сторінок війни. Блискавичне форсування такої великої водної перекони. Видатний подвиг воїнів. Вода в річці кипіла від куль, снарядів, бомб. В небі фашистським льотчикам протистояли наші аси. 6 листопада 1943 року було звільнено наш Київ.

война стала общей географией целого поколения детей. Даже если они находились в тылу, все равно они были военные дети. Они расставались с детством обычно, мирно, в обычном, мирном смысле слова. Подростки военной поры — непосредственные участники и свидетели грозных событий. Это поколение, по которому война промчалась своими страшными колесами. Зачем ты война у мальчишек их детство украла? И синее небо, и запах простого цветка. Пришли на завод работать мальчишки, подставили ящики, чтобы достать до старка. В нашей школе работают люди с почетным званием «Дети войны». Это Галина Васильевна, Раиса Петровна, Лидия Ильична, Валентина Брониславовна. Мы приглашаем к микрофону Галину Васильевну Бородук. Родные, от которых не взрослые заплачут. Я <клес> <клес> участник большого огня, когда стены родные пылали, мисер шмидны стреляли в меня, с моделью кислым бомбу бросали. Я родилась в 44-м, -го, и годами для фронта не вышла, но хлебнула фронтовую грунтовую среди белых фастовских вишек. Не смущайте! Почему мне медали не дали? Я участник большого огня. Это может быть важнее медали. Yeah.